Але але Женя Рахно, який в нас тут є активіст, який в'їзд журналістів в Крим, каже, що це все квіточки, те, що відбувається зараз в Донецьку, бо з ним сталося щось набагато серйозніше. Як кажуть словами Безрукова, який підтримав Путіна, спасіба що то Женя, і розкажіть, чого ви взагалі поїхали в Крим? Так, ну во первох, спасіба тим, хто допомагав ситуації ситуація. Во-вторых, спасибо тем адекватным людям, которые есть и с одной, и с другой а, стороны. То есть они есть с двух сторон. И отдельное спасибо байкерам. Я думаю, наша встреча была фееричной. Еще раз вам, ребята, спасибо. Значит, я не являюсь какой-либо партией, какой-либо организацией, какой-либо политической. То есть я обычный гражданин Украины, так уж получилось, что моя теща, крымская татарка, она проживает на территории Крыма. Объективность такая дело, но пока сам глазами не увидишь, ну не поймешь, что там происходит. То есть не секрет, что ну, буду говорить, правда, вы уже не обижайтесь. Первое, к кому я обратился, я ехал в Крым, это было решено. То есть я точно еду в Крым, потому что у меня там есть родственники, и угу. их судьба у меня не безразлична теперь сюрприз я три или четыре дня да да пытался вызвонить громадское потому что говорю я точно еду давайте громадская поедет со мной громадская было немножко замешательство потом до этого там был куптепов потом туда поехал гнап Анна Бабинец уже после моего звонка ну в общем слава богу что громадская со мной не поехала такое же предложение с моей стороны поступало Espresso TV. Ну, тоже слава богу, что ребята как бы отказались. После чего, то есть я туда ехал, даже в любом случае, даже если я туда ехал один, поступило предложение тем людям, которые интересна судьба Крыма, что я туда еду. Если вам интересно, просто присоединяйтесь. То есть там через Facebook было сделано, через моих знакомых. И... Ну, откликнулись ребята. Первым это откликнулся Саша, Олесь. А, потом через. Ну, нас там друзья познакомили. Олекси Бек. Нет, нет, Олесь. Олесь ага. это который Саша. От, ага, ага. Леша Олесь. Бык, это как бы это уже потом присоединился. Ага. То есть он, його там познайомила наша, ну, мы познайомился через одну девчину. Тобто він я с тобой еду. То есть идея такая, если нет денег, я плачу за бензин. Если у вас есть деньги, вы можете поучаствовать финансово, видите, жить материально, то я не откажусь от помощи. На этом мы сошлись. Потом к нам присоединился Олексей. Он сказал, что у меня есть еще знакомая, она тоже было интересно. То есть это не было какой-то там, не знаю, там журналистская акция и еще что-то. То есть, как бы, ну вот Алена, она, грубо говоря, фрилансер, а Лесь умеет фотографировать, но он тоже не для ну как бы фотографирует, грубо говоря, в стол. И, в принципе, более-менее заинтересованный человек, единственный, это был Алексей Бык. Но опять-таки это просто как бы инициатива была. Mm -hmm. Ну, как бы на этом как бы, официальная часть закончилась. То есть вот, вот, вот почему мы туда поехали. То, что там девочки были, они абсолютно к нам никак не относились. И если кто там хочет приписывать, что мы ехали вместе или какие-либо, то есть это ну, абсолютно неправда. Мы там просто два дебила, эта сила оказались в одном месте в одно время. И просто мы вместе попали под эту раздачу. Ну, в общем-то, вот вся история. То, что Может, было такие потом. Может, какие-то что стало, все вас? Ну, там, нас задержали и, и, все. И отпустили. Ну, пока так. Значит, э, цель моего визита на грамматика э, не рассказывать, что было, не рассказывать, кто там адекватен, кто там неадекватен, э, кто хороший, кто плохой. Единственная моя цель прихода на громадская, куда смотреть в камеру, чтобы видно этих вот героев. Значит, чуваки, это вам не зорница, там mm -hmm. все серьезно, э, вы сделаете одолжение всем и правоохранительным органам, и одной, и второй сторон, если вы туда не поедете. Это будет очень большим как бы, одолжением. То есть это касается журналистов, это касается каких-то людей, которые думают, что они там пролезут через кусты. Это касается людей, которые говорят, мы проедем поездом, а не будем ничего с собой брать. Не стоит этого делать. То есть это, это не Грушевского, это не Майдан, это действительно опасно. Крайне не рекомендую. То, что мы сейчас сидим, ну, то, что я тут сижу, ну, спасибо моей жене, что она подняла какой-то вот хай в интернете. Там, спасибо там, людям, придумавшим Facebook и прочее. То есть большое вам спасибо. Вот это не то, что там происходит, то, что вам сейчас показывают. Там происходит все ну, намного страшнее. Это даже можно было не ставить, это не иллюстрирует того, что там происходит. Вы не хотите цего, про это говорить, с той причиной, ну, что я там не... також есть, ну, что люди могут... Я даже да? моральное право не имею говорить о том, что там происходит. Ну, не буду и все, извините. Но как вы высветливать эти события, если а, люди не могут если вы... поехать? Никак. Вы знаете кого-то из политиков, которые там... Вот им дайте камеру, пусть ходят и фотографируют. Вот, вот это... Да, спасибо за... Молодец. Настя, молодец, молодец. Им дайте камеры, покажите, куда клацать, чтобы был стрим, и пусть вот эти вот все бойцы наши из парламента, пользуясь депутатской неприкосновенностью, делают стрим. Все. Вопросы... Кстати, я решил Чуваки, я решил ваши вопросы. Журналисты, отдыхайте, депутатская неприкосновенность, они же нельзя за это боролись. Пусть стримят. Ну вот, решение проблемы. Почему бы и нет? Добре. Дякую вам, Женя. Я розумію, що ви не можете розповісти. Я, може, два слова поясню, чому. Тому що, ну, есть... Ну, я просто скажу в двох словах, щоб розуміли глядачі, що є люди, які можуть постраждати від той інформації, яку міг би розказати Женя. Багато мы знаем, є викрадених выкраденных, выкраденные журналисты. Сегодня журналіста журналиста французского канала «Канал Плюс».